Ну что, мои дорогие друзья, гремит, стучит. Что будет происходить в вашей жизни в самое ближайшее время? Загадайте для себя сроки и будем наблюдать. Боже мой, какая радость! Как я люблю, когда на расклад вылетают невероятные карты с хорошими, положительными энергетиками. Здесь, девчонки, и гремит, и стучит мужчина. Новый мужчина, не знаю, может быть, старозабытый, да, может быть, он как-то присутствует на ваших горизонтах, но вот что-то как-то не может раскачаться. Любовь, девочки, гремит, стучит, наконец-то, смотрите, ваше желание, оно исполнится, будете сидеть возле золотых чаш, кайфовать. Вообще, здесь удовлетворение, понимаете, здесь жизнь в кайф, здесь жизнь, которая меняется благодаря человеку, который будет готов нести за это ответственность, браво, который будет ярким, который будет темпераментным, который будет харизматичным, который просто вас возьмет, буду около девчонки, скажет, ты моя, и все. И вы тут как бы контракт либо этот подписываете, понимаете, с ним, либо же нет. Это уже решать исключительно только вам. Но у мужчины на вас очень серьезные намерения, да, он хочет с вами, девчонки, куда-то, по рыцарю Пентаклей, в какой-то долгосрок, может быть, даже в какое-то путешествие, может быть, куда-нибудь дом построить. Забирайте, мои дорогие друзья, скриньте замечательную карту, двойки чаш, любовь, чувства, эмоции, наполнение.